Помните о них. Помните о том, как ждали их любящие матери, но так и не смирившись с потерей, душу свою оставили в той войне, там, в прошлом, рядом с их детьми. Мой мальчик, как долго тебя я ждала, и вдруг я услышала зов победы. На праздничный стол я все собрала, все жду тебя, а тебя все нету. Давно слетела вся пыль с черемах. Мой мальчик, ты где потерялся? Наш дом уже полон друзей и знакомых. Один только ты остался. Ну что ты, ромашка, такая вот вышла промашка. И дышится тяжко, и кровью намокла рубашка. За солнечным диском слепящая гладь обелиска. Еще никогда я не видел ромашки так близко. Бежал я за солнцем, да теткнула пуля синица. Спешила гнездиться шальная свинцовая птица. Пылает, как солнце в ромашках огромное поле. Ромашка, ромашка, я больше не чувствую боли. Не умер я, мама. Не умер, не умер, не верь ты. Еще прилетят до тебя голубые конверты. Еще принесут почтальоны мои телеграммы. Прости меня, мама, прости меня, милая мама. Постойте еще, погодите минуту, солдаты. Мне голос ее не расслышать со звоном лопаты. За осыпью грунта и залпом за ним торопливым. Прости меня, мама, за то, что я не был счастливым. Пуля, жизнь, скосившая сыновью, жгучей болью, захлестнула мать.